Удалось сформировать некую культуру, культуру, в которой востребованы подобные курсы. В Америке это выражено тем, что большое, появляется большое количество публикаций о том, как не ходить в колледж, допустим, а набрать себе в интернете курсов, совокупность которых идентична университетской степени. Ну и быть как бы успешным вот таким образом и так далее, и так далее. Проблема в том, что у нас в России такой культуры, такого отношения к обучению нет. Поэтому, допустим, курсы, как мне учиться успешно, как мне стать предпринимателем, успешно предпринимателем, не ходя в колледж, ничего этого нет. Потому что в России и Ричардом Бринсоном не как таковых. И прежде чем говорить о, о подобных инициативах, нужно заботиться о тем, как сформировать эту культуру, такую вот целенаправленную внутренне учебной деятельности. Ну вот Михаил Мороз меня поправляет. Конечно, я выражаю субъективное мнение, но я думаю, что в основном наши студенты, идя в университет, идут все-таки не для того, чтобы учиться, а для того, чтобы получить диплом. Иван, можно я немножко прокомментирую и, возможно, вот с Михаилом Морозом тоже солидаризируюсь. Иван, я вот хорошо... времена, когда в начале 90-х годов они вообще не понимали, зачем идти в университет, когда можно сидеть и пивом торговать, взяв за 20 копеек его на проходной значит, и продав за 20 рублей вот здесь. Время расцвета бандитизма, всего прочего и так далее. Сейчас они в массовом порядке идут в вузы получать дипломы и поболтаться в течение времени. Пройдет еще 20 лет, смотришь, смотришь, они захотят внутренне мотивированно учиться в своей, в своей массе. Не исключено, все делается очень постепенно и медленно. Я тоже хорошо помню, опять же, как в Советском Союзе 60-х годов кондукторы в автобусах и кто ездит, конечно, на автобусах. Так что, э, ну, в общем, надо работать на будущее. Простите меня за такой комментарий. Нет, все правильно, конечно, мы же э, корректируем какие-то мнения для того, чтобы прийти к объективным знаменателю но э, все-таки я настаиваю на том, что у нас, к сожалению, э, да, на Западе был год муков, в России года муков еще не было. И, соответственно, такого ажиотажа когда бы ребята рассказывали друг другу, что вот можно, оказывается, там, поизучать курс по геймификации или, не знаю, там, непонятно для чего научиться создавать свою собственную поисковую систему. Но, пока это... И я вообще молчу о допустим, по философии или искусствоведению, которое тоже есть. Ну, да, есть специфический, специфический класс студентов, которые этим интересуются, но еще раз повторяю, что мой курс по вот анализу или по теории вероятности, я бы не набрал бы количество студентов, которым это было бы интересно. Ну, 10, 100, может быть, 200, может быть, 300 по всей стране, но точно не 100 тысяч. Спасибо, коллеги. А есть ли какие-то еще выступления, комментарии, вопросы? находимся онлайн. Ну, Александр Александрович, немножко поменьше. Может, мы закончим? Как вот, какое мнение? Мне кажется, ну вот, наше обсуждение разговором состоялся и довольно интересный. Если еще у нас будет время расшифровать то, что вот в чате было понаписано, вот, посмотреть какие-то мысли, то мне кажется наше общение взаимно обогатило всех ну, довольно-таки прилично. Спасибо большое, коллеги, за то, что приняли участие. Если кто-то хочет высказаться, написать что-то или сказать, пожалуйста, ну давайте будем, тем не менее, завершать, наверное. Да? Александр Александрович, пожалуйста, ваше слово. слышно? Нормально? Меня слышно? Хорошо. Сергей Ильич, я вообще... Да, нормально. Да, я ожидал, что вы сделаете завершающий этот. Я поблагодарить много мыслей, как всегда, но я уже насыщен. Просто я эту неделю по 12-13 часов уже работал, у меня никак уже эмоций нет, мне бы сейчас только вот закончить. все это дело. точнее говоря, мне так вот, понимаете, э, я не знаю, что дальше делать, что будет, вот что делать. Вот, э, у нас кто? Наша звезда, это вот э, Дракин, там что-то он пока еще по молодости, он что-то делает, там очень здорово, молодец, это наша надежда. я уже стараюсь, так сказать, потихоньку что-то. В данном случае с муками мне, мне было как-то до этого семинара все ясно. Я вот буду, буду делать вот свое дело, то есть я взял вот несколько полезных вещей и буду внедрять в свои курсы. Вот, собственно, и все, мне больше от них ничего не надо. Вот. А здесь я смотрю, и Травкин так мыслит, вот, глобально, вот, Алексей тоже такие мысли высказывает про понимаете, я так задумался более серьезно и закис на некоторое время. То есть я не знаю, что сказать. Я, я то, что стал задачей, я выполнил. А вот так мыслить, мыслить вот глобально, как задумываться, как Травкин там вот. Да, пошире. У меня пока не хватает силы и знаний языка, скажем так. Э, ну вот и, и действительно здорово. Почаще так встречаться. Времени, конечно, мало. Так вообще здорово. Спасибо большое, Сергей Ильич. Я вам спасибо еще раз. Я уже тысячу раз вам говорил за ваш блог. Он мне немножко так встряхнул, хотя я все знал. Вот. С удовольствием. Травкину спасибо отдельно. Я с удовольствием получился. У него там на этой штуке, вот, когда мы там это смотрели. Смотрели, я забыл, как это назывался его курс. Он давал из педа лекции, после что-то мы там делали. Вот. Очень здорово, спасибо. Вот. Ну и в общем, здорово. И я очень рад, что у нас такое сообщество есть, всегда есть. Попов там, всегда ему можно написать, всегда ответят Тимки. Ну вот ради чего мы живем вот. ради общения такого и надежных друзей. Спасибо большое, Сергей Андреевич, за организацию этого мероприятия. Вот. И если можно, пойду я немножко полежу, я уже не могу сидеть даже перед компьютером. Спасибо, Спасибо. всего доброго, Александр Александрович. А вот э, Михаил Кушнир э, поднял руку, хотел, очевидно, высказаться. Михаил. Вам не хочет давать говорить идут uh, коннект да это uh, зараза такая я ему скажу потом какой он нехороший то uh, <звы> есть uh, у вас там должны появиться uh, появиться кнопочки сверху горизонтальное меню такое uh, вот uh, ну уж по крайней мере одна должна сработать одна видеокамера какое-то э, в чате какое-то предложение короткое так вот вот Миха михаил Вот вам Александр Александрович подсказывает. Ладно, не будете, да, пытаться. Ну что ж, может быть, ну, в чате что-то напишите. Алексей Эдуардович, ну я от вас прошу слова. последнего.